Так, дедушка Витя, опять для вас. Неунимаемый, неугомонный. Не помню, что сыграть. Но не помню, что сыграть. Он слишком много знает. В этом его беда. Что? Играет все. Вот. Ставим бодрому дедушке лайки, подписываемся на канал и помним, что первый миллион баксов пропиваем вместе. Ну, осень всегда в тему, правда? Осенние листья. Thank you.
спасибо, шикарно было. Потрясающий вальс, старинные амурские волны. Спасибо дедушке Вите, ставим лайки ему. Кусочек киевского вальса. И кусочек киевского. Начали с амурских волн, закончили киевским вальсом, да? Да, да. В общем, красиво так, да? Ставим лайк. Шалом алейкум. Дедушки, видите лайки. Стала на дело.
Это дедушка Витя, ему 23 годика, до 100 осталось. Я надеюсь, на столетний юбилей дедушка Витя нам еще сыграет. Как ведь, сыграет на столетний? На столетний? Да, на твой. Ну, однозначно. Легко, да? Легко, да. Легко. Вот такие в Бресте молодые парни играют на улице. С приветом замечанам, кто меня там знает. Большой привет из Бреста. Вот так вот. Знакомые, если увидят, позвонят. Жив-здоров, да? Да.